Всем доброе утро, с вами снова Соня, это мой первый влог, и сейчас мы едем на экскурсию. Приехали на Мосфильм, и сейчас мы пойдем на экскурсию. Еще я тут увидела такой пожарный кран и такой двухэтажный троллей. Скажи, каково быть блогером? Нормально, довольно известно. Я неизвестный блогер. Ну, 50 подписчиков для школьницы это уже довольно много. Ну, нормально, только надо. У меня всего 7 или 6, ну ладно. Вот, быть блогером довольно тяжело. Надо писать сценарии, думать все время, учиться хорошо на пятерке по русскому. Ну и все. Всем пока.